Мы в игре. Так, аварийка работает. Завелись. Прогазовали. Включаем скорость. Нет, я перепутал. Включаем первую скорость. Трогаемся потихонечку. Так, красный свет. А теперь делаем так, чтобы фура просто чуть-чуть катилась. Чтобы не стоять на месте. Вот загорелся желтый по газам. Так как у нас еще нет средств купить фуру, так что не будем мы заезжать в автосалон Mercedes-Benz. Так, вот эта фура поехала сейчас не по правилам, но я думаю, ее оштрафуют. Офис кадрового агентства помогает подобрать нам водителей в свой гараж. Но так как у меня еще нет гаража и грузовика, на который можно было бы посадить водителя, мы не будем заезжать в этот офис. Немного нас пошатало. Красный не заметил. Штраф, да? Ну вот наш склад. Осталось найти место нашей выгрузки. Оно обозначено красным флажком на карте. Да, мы немного торопимся, поэтому ставим трейлер тут. Ну вот, мы закончили этот рейс на отлично. Давайте еще возьмем один небольшой рейс. Не люблю я ездить на очень большие расстояния, так как это занимает кучу времени. Лучше уж работать побольше, да по чуть-чуть. Так, сейчас посмотрим. Давайте покатаемся на Рено. Взяться на работу. Заводим. Ну вот, интерьер этой фуры выглядит так. В реальной жизни этой фуры выглядит тоже так же. Ну что ж, включаем скорость. Мы потихонечку тронулись. Сейчас настроим видимость.
Так, рации у нас тут нету. Поставляем трейлер прямо здесь. А нет, что-то нам нельзя оставить тут трейлер. Ну вот, ребят, снова отлично. Конечно, мы берем на небольшие расстояния, но все же тренируемся пока так. И давайте последний рейс на сегодня. Хотя, какое тут расстояние? Тут расстояние что-то очень большое, и меньше рейсов нету. Так что, ребят, наверное, я не поеду уже в слишком дальний рейс. Так что с вами был канал My Life TV. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ждите выпуска нового видео.